А я сейчас буду делать реакцию на этот новый трек. Так, значит, Егор Крид. Недавно, кстати, был на его ДР. Значит, буду хвалить трек. Иначе это будет некрасиво, если я его сейчас засру. Ладно, нет, шучу. Я на самом деле буду, конечно же, честно высказывать свое мнение. Не понравится, значит, не понравится. Не может быть такого, чтобы тебе нравились все треки вообще в принципе. Бывает такое, что что-то может не нравиться. Поэтому как бы заранее говорю, вот, что да, да, да. Хуета. А, ну ладно, ладно, давайте дальше послушаем. Телефон, но ты легко можешь разбить его. Тебе легко так убить меня. Знаю любовь на любителя. Мое сердце не телефон, но ты легко можешь разбить его. Бэйби, ты так удивительна, но не смогла удивить меня. Мое сердце. Ну вообще телефон тоже можно легко разбить. Крокс, принимая удар как бокс. А, ну об этом вроде как бы и говорится, ну да. Это бесит, токсик. Я хочу быть, блядь, счастливым. Но счастье сказала, блядь, счастливо. У меня есть вопрос. Почему мы такие дебилы? Почему ты меня не любила? Хоть говорила, что меня любила. На тебя тратился бабки и силы. Я в тебя верил, но мало молился. Ты моя bad bitch. Ты была для меня всем, bitch. Но все то, что ты мне дала, bitch, просто забрала, bitch. Я не знаю, как мне без тебя теперь. Подожди. А бич — это же бомж вроде с перевода на английский, с английского на русский. Он про бомжа что ли поет? Подожди еще раз. Ты моя bad bitch, ты была для меня всем, бич. Но все то, что ты мне дала, бич, просто забрала. Спасибо, что ты мне дала, бомж. А, это все-таки пляж. То есть он поет про пляж. Типа, спасибо, что ты мне дала, бич. В скобочках пляж. Ему дал пляж? А, это сука! Да, зачем он свою женщину сукой-то называет? Тем более, которую любил. Не, хотя, может, она реально сука какая-нибудь. Прям такая сука, блядь. Ну, которая прям такая, поэтому ты, собственно говоря, и любил. А любовь прошла, потому что сука я оказался. Сука, блядь. Чара, блядь. Я не знаю, как мне без тебя теперь уснуть. Подожди, он не может без нее уснуть, при этом сука и называет. А? Чё? Вещество, без которого умру. Мое сердце не телефон, но ты легко можешь разбить его. Тебе легко так убить меня. Знаю любовь на любителя. Мое сердце не телефон, но ты легко можешь разбить его. Хуль доебался. Да мне просто надо что-то говорить. Я с сарказмом это говорю, я же не серьезно. Я знаю, что такое бич, я знаю, что такое сука. Я знаю все это, что мне тут пытались объяснить. Я просто прикидываюсь дебилом, вот и все. Вот. Но не смогла удивить меня. Мое сердце не телефон, но ты легко можешь разбить его. Тебе легко так убить меня. Знаю любовь на любителя. Мое сердце не телефон, но ты легко можешь разбить его. Бэйби, ты так удивительна, но не смогла удивить меня. Нет. Дед. Ну чё, ну то такой, ну чисто такой, просто нормальный трек, все, то есть, ну без хуйни, как говорится, без какого-то там кринжа, то есть трек, который не вызывает у тебя негативных каких-то эмоций, ну трек и трек, как бы, вот и все, собственно говоря. А, да, а чё, ну трек про любовь, а что еще нужно, что? Хотя на самом деле недавно, я помню, короче, LJ, да, короче, да, клип выпустил, первая полоса вроде называется трек. И я тогда сделал реакцию, и я как такой, типа, ну, хай-то, ну, такой себе, мне что-то не особо зашло. А недавно я переслушал, и мне настолько этот трек понравился, что я вот даже добавил его сюда. Это реально охуенный трек, на самом деле. Реально. Я не знаю, почему я тогда его не оценил. То есть это... Люди верят в честных копов. Вот, говорят там, один раз послушал, хуйня, второй раз послушал, нормально, третий раз послушал, вообще заебись. Подсос. Ну да, конечно, мы же с LJ'ем так часто видимся, блядь, стоит подсасывать. Определенно, рано или поздно мы с ним увидимся. И он также подойдет ко мне, протянет руку и скажет: «Здоров, фанат!» Ну да, да. Теряют СМИ, в основном таскают жопу вместо головы.
Я подсос, увы, да. Первая полоса. Так легко на тебя попасть. Пали как ловко, прыгаю в заголовке. А всего лишь стоило не сделать остановку. Первая полоса. Не, балдёжно звучит, мне нравится. Да, я... Вот это да. Я люблю варить борщ, потому что это, сука, мощь. А, и играю в Майнкрафт каждый день. Каждый день. И что я могу тебе сказать?